Міністр внутрішніх справ Арсена Аваков у нашій студії все це бачив. Пане Арсене, чи має МВС точну інформацію, хто зараз отаборився от на Майдані? Від кого вони отримують гроші, як про це кажуть самі колишні сотники. І наскільки реальна загроза, що таким от переродженим Майданом може скористатися справді Москва як політичною провокацією? Ваш журналіст сказав все дуже точно. Я би навіть не називав це зборище з Це насправді, Я маю право так сказати. Я був комендантом Майдану, я там а, був, я там прожив життя. И сейчас я туда не хожу, потому что то, что сейчас там происходит, это полнейшая, тотальная дискредитация всего. Это продажа Украины в розницу. Безусловно, это проект ФСБ. Безусловно, это проект тех маргинальных партий, которые ушли в прошлое и сейчас пытаются расшатать ситуацию. У нас есть досье полное досье на всех тех, кто находится там сейчас на Майдане и занимается противоправной деятельностью. Слон арестованный находится уже в СИЗО. Та же участь, почти по, постигнутая других. А, есть очень короткое время для того, чтобы те, кто заблуждаются, могли уйти оттуда. И те, кто заблуждается, и действительно за Украину взять могли оружие и пойти на фронт. Ну, власне, с этого тижня генпрокурор Ярема звернулся теперь уже до вас, як до министра, до силовиков, и с закликом невидкладно поновити правопорядок в центре столиці. Є конкретный план, Полная як це буде развиваться? Полная поддержка позиции генерального прокурора. Мы здесь действуем вместе. У нас есть конкретный план. Он очень гуманный. Очень красивый, но с уверенной силой в руках. Вот, uh, вы увидите, как будут развиваться события. Я полагаю, что сила, примененная к бандитам, будет одобрена. А тем, кто заблуждается, будет доброе слово и убеждение. Я думаю, что так у нас получится. Спасибо вам, пане Арсене, за комментарии. Головный милиционер Украины Арсен Аваков и его точка зору на нынешние події. Спасибо за разговор. Я уверена, вас почули.